Сегодня в видео все быстро, просто и очень бюджетно. Такой конструкции в интернете не нашел и решил попробовать сделать ее сам и узнать, будет ли она работать. Без лишних слов, давайте сразу начнем. Здравствуйте, друзья. Привет-привет. У меня есть труба от дымохода. Диаметр ее составляет 120 мм. Понадобится от нее небольшая часть, примерно где-то 400 мм. Чтобы ровно отрезать, я пользуюсь малярным скотчем. И размечать по кругу не нужно, быстро и практично. Конструкция очень простая, и от этого становится еще интереснее. Я делал много разных конструкций печей. Это вообще моя любимая тема. Например, обычную щепочницу, совмещенную с термоэлектрическими генераторами. Охлаждение термоэлектрических элементов происходит жидкостью, любой водой, хоть из лужи. Я испытывал ее около 3 часов подряд без перерыва, и печка показала себя весьма эффективной для питания и зарядки различных гаджетов. Отрезанную часть трубы нужно разметить на равные 4 части. Отлично выручает мой принтер. Я просто делаю модель с разметочными отверстиями и распечатываю ее. Теперь достаточно просто одеть и в тех отверстиях сделать метки. Нет, пластика не жалко. Модели очень дешевые по себестоимости, буквально копейки. При высокой точности время на разметку сокращается в разы. С двух сторон поставил точки, и остается только их соединить. Опять на помощь приходит скотч. Не сдвигается, и все очень ровно. Я видел, что к трубам прикладывают уголки для разметки, но со скотчем мне кажется проще и удобней. Остается только сделать распилы и поделить трубу на 4 равные части. Вариантов печей очень много, и одну из них я делал работающей на пеллетах. Отличное топливо сделано из прессованных опилок различных пород древесины. Можно даже сделать гранулятор и изготавливать гранулы самостоятельно. Это печь внутреннего горения с дожигом вторичных древесных газов. А самое интересное, я смог сделать пламя регулируемым. Распилил все элементы, и для следующей детали нужен плоский круг из нержавейки. Чтобы быстро его разметить, напечатал шаблон под нужный мне диаметр. Плоского листа, к сожалению, нужной толщины у меня нет. Вышел из положения выпрямлением небольшого отрезка этой же трубы. Не скажу, что получилось идеально, но для моей задачи вполне хорошо. А вместо болгарки решил использовать ножницы по металлу. Они бесшумные и беспыльные. Основная часть печки готова. Осталось немного сварочных работ. Для разметки места установки под углом к центральной оси сделал тоже шаблон. На нем разметочные отверстия в начале и в конце каждой четвертой части боковой стены. Для сварки своей первой нержавеющей стали я когда-то использовал электрод для нержавейки и обычный инвертор. Сейчас все намного проще. Техника шагнула далеко вперед. Я уже 3 года пользуюсь умным всеядным сварочником. Варит все, только успевай менять проволоку. Ему не страшен любой металл, ни сталь, ни нержавейка, ни алюминий. К нему у меня много разных расходников, от роликов и сопел до проволоки под разные металлы. Для нержавейки, конечно же, проволока-нержавейка. Замена ее тоже не занимает много времени. Одну вытащил, другую вставил и готово. Я не профессиональный сварщик, но в интернете рекомендуют варить нержавеющую сталь в среде аргона с примесью углекислого газа 5-10%. В настойках придумывать тоже ничего не нужно, так как он синергетический. Достаточно просто выбрать метод сварки, свариваемый металл и его толщину. Также на канале я делал всеядную пиролизную печь. Она работает на твердом топливе, как на пеллетах, так и на обычных дровах и ветках. Ее преимущество в том, что она повышает эффективность сгорания дров за счет горения пиролизных газов, выделяемых из древесины при горении. Всеми своими печками я пользуюсь в кемпинге на природе, благо топлива там хватает. Валяется буквально под ногами. Даже везти с собой ничего не нужно. Сегодняшняя идея заключается в том, чтобы дать топливу максимальное количество кислорода для горения. Сделать внутри нее воздушный вихрь. Воздух со всех сторон заходит внутрь к топливу и начинает вращение. На эту идею меня натолкнул эксперимент с трубой. Если сдвинуть в разные стороны 2 половины трубы, образуя разнонаправленные щели, то маленькое пламя превращается в огненный торнадо, без какого-либо принудительного поддува или ветра.
Кстати, теперь у меня для кемпинга и съемок защитный планшет с корпусом из алюминия. Теперь не страшно использовать в пыльной мастерской, и в интернете совет поискать, и чертежи посмотреть. Ронять на природе или намочить на рыбалке тоже не страшно. Он ударопрочный и влагозащищен. А для кемпинга он вообще идеален. Мало того, что у него аккумулятор 30 тысяч мА, у него есть очень яркий кемпинговый свет. Перед сном можно и на комментарии ответить, кроме тех, кто видит во всем рекламу. Вот из таких прутков нержавейки внутрь печки хочу сделать небольшую сетку цилиндрической формы для лучшей циркуляции воздуха. Я подготовил несколько отрезков и скрутил несколько колец. Остается по-быстрому сварить, и можно будет испытывать конструкцию. Вот такая сетка или решетка получилась. Сверху печки тоже приварил кольцо, чтобы геометрия печки не изменилась при нагреве металла. Многие спрашивают меня про тепловизор. Это действительно очень нужная и полезная штука. В своих видео, да и просто в жизни, я часто использую тепловизионную камеру. Она видит то, что не видит человеческий глаз. Она мне помогает в починке машины. На рыбалке и кемпинге можно легко найти потерявшуюся собаку или еще кого-нибудь ночью в лесу. Найти холодные и горячие места, например, в климат-системе или дома. Для поездок на природу и как быстрый мобильный вариант я использую термокамеру в моем мобильнике Blackview. Его взял вместе с планшетом. Она не сверхвысокого разрешения, но со своими задачами справляется и всегда со мной. Он для путешествий и как планшет ударопрочный с алюминиевым корпусом, хорошо защищен от влаги и пыли и с огромной батареей. Итак, теперь испытание. Сейчас наколю немного дров и начнем. И тут, как всегда, вырубили электричество. Пришлось достать свой генератор на экстренный случай и подключаться к нему. Хорошо, что я привык быть готовым к любой ситуации. Он у меня всегда наготове. У нас бывает, что электричество куда-то внезапно пропадает, а холодильник и водоснабжение работает только от сети. По-быстрому его заправил и запустил. Завелся с первого раза, даже с учетом того, что последний раз я его заводил пару месяцев назад. Хорошо, что он тихий и не будет мешать съемкам. Все, наконец-то начинаем. Теперь точно ничего не помешает. Надежды на такую конструкцию очень большие, и если все получится, можно будет внести какие-либо изменения и доработки, если потребуется. Разжигаю без применения каких-либо бумажек, разжигающих жидкостей или чего-то подобного. Просто мелкие щепки и все. Тяга там должна быть по плану. Неимоверная. Оу, вы только посмотрите на скорость розжига. Просто моментально все загорелось. Теперь в печку кидаю крупные дрова. И снова они разгораются с неимоверной скоростью. Тяга просто сумасшедшая. Жар чувствуется от нее на расстоянии 2 метров. Очень мощно получилось. Когда все прогорело, я решил сделать еще один тест на скорость розжига. И посмотрите, как быстро все схватилось. Буквально 15 секунд. Друзья, если понравился проект, вы знаете, куда нажать. Я буду очень рад за вашу поддержку. Здоровья вам и вашим близким. Спасибо, что смотрели это видео. До встречи на канале. Пока-пока.